день, уважаемые пациенты. Меня зовут Костяева Анна Евгеньевна. Я врач-пульмонолог и терапевт медицинского центра «Саквояж здоровья». Сегодня я хотела бы с вами поговорить о такой проблеме, как кашель. На самом деле кашель – это одна из самых частых причин обращения пациентов к врачу-пульмонологу, ну и также к врачу-терапевту. Хотелось бы вам вообще рассказать о том, что такое кашель, какой он бывает и какие красные флаги есть при симптомах кашля, после которых вам действительно стоит обратиться к специалисту. Начнем с того, что же такое кашель. Кашель – это защитная реакция вашего организма, которая позволяет ему восстановить проходимость дыхательных путей. Кашель бывает острым. Это кашель, который длится до 3 недель. Да, как бы ни казалось долго, но кашель до 3 недель – это острый кашель. Кашель от 4 недель до 8 недель – это подострый кашель. И только кашель свыше 8 недель считается хроническим. Поэтому, если вы кашляете после какого-то перенесенного заболевания в течение 2 недель или 3, этот кашель пока что считается острым. Также важно знать о причинах кашля. Причинами кашля на самом деле не всегда являются проблемы бронхолегочной системы. Кашель может быть психогенным, сердечно-сосудистым, также даже при заболеваниях ЖКТ, например, при ГЭРБ кашель также может присутствовать. Также может быть кашель аллергический при вдыхании различных аэрополлютантов и прочее. Поэтому самостоятельно ставить себе диагноз от души не рекомендую. Если же вы все-таки обратились к врачу с такой причиной, как кашель, то вы должны подробно рассказать ему о характере своего кашля. Начнем с того, что кашель может быть надсадным, сухим, влажным, с большим количеством мокроты, с маленьким количеством мокроты. И вы должны врачу четко рассказать, сколько мокроты, какого она цвета, какая она по характеру, в какое время она у вас возникает, в утреннее, вечернее, в дневное. Это тоже очень важно. На самом деле, если говорить о кашле, то можно говорить о нем просто бесконечно, потому что и причин возникновения кашля много, нужно проводить обширную дифференциальную диагностику кашля как такового. Ну и, собственно, красные флаги при кашле, которые должны знать все. Первое. Это если вы курильщик с большим стажем и вам больше 45 или 55 лет, то вы должны знать, если у вас кашель длительного характера, который сопровождается изменением голоса, то это причина обратиться к врачу. Также, если вы испытываете при кашле или не только затруднения при проглатывании твердой пищи или даже жидкой пищи, то это тоже одна из причин обратиться к доктору. Красные флаги говорят о том, что, возможно, развивается какое-то онкологическое заболевание, и для этого нужно провести, опять же, дифференциальную диагностику и выяснить, что на самом деле стоит за причиной данного кашля. И в заключение хотелось бы сказать, что если вы длительно страдаете кашлем или вас беспокоит даже кашель в течение 2 недель, очень советую вам обратиться к врачу, потому что употребление тех же самых антибактериальных препаратов при кашле часто бывает просто нецелесообразным. И таким образом вы развиваете у своего организма антибиотикорезистентность, а он вам за это спасибо точно не скажет. Поэтому, уважаемые пациенты, если вдруг у вас есть какие-то проблемы или вопросы, ждем вас на приеме в медицинском центре «Саквояж здоровья».